куда жать-то? Не надо никуда жать, просто все уже снимает. Просто направь на него и все, держи. Уже все снимает. Снимай, снимай, снимай. Оппонент. Сейчас, Галочка, еще немножко подержи. Раз они с тобой спорят, значит, они... Они матом ругаются. Не они матом ругаются. спорят. Такие оппоненты, знаете. Трехэтажные. Ну что ж, такова культура.